Так, привет. Сейчас я вам покажу логику. Берем одну спичку. Еще одну спичку. Еще одну. Еще одну. И одну монетку. Ложим вот так. Вот стакан наш. Ложим монетку. Итак, ставьте на паузу. Думайте, нам надо переместить две спички. Ну, не убирать, а переместить, чтобы монетка была за стаканом. Итак, ставьте на паузу и думайте. Итак, ответ. Эту передвигаем вот так сюда. Вот, у нас так, а эту сюда. У нас выходит монетка за стакан. Вот такой у нас довольно лайфхак. Логика. Так, если вы догадались, лайк, если не догадались, как вам понравилось. Итак, всем пока.